Так, тут сняли вкладыш. Снимаем цель. Балака, это погромче. <laughs> ну кажи, нормально, чтобы чуть не было. Снимаем вкладыши. Всем привет, вы на канале Вертиос. И сегодня мы в видео будем разбирать мотор ВАЗ-2114, менять кольца, вкладыши. В связи с тем, что был гидроудар и выдавила прокладку ГБЦ под мотором. Все, всем приятного просмотра. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и комментируйте. Ну чтоб тебя к успехи. Вот так, очищаю, почищать. Заблокоть вот так до после. Маленький Сальника выдавала, чешу. На сраку собачу. А куда? Через верх направилась, хочешь сказать? Вода? Конечно. Да это эмульси. Это вода. Эмуль? А, нет, грязь. Жесть, конечно. Откручиваем все болты с поддана по периметру. Тут, тут. вот тут под защитой. И, через и Ладно. Аж маховик поржавил. Не может быть. Ты меня десь дуришь. Отвечаю. Шайба. Так. По телефону мы так и не были. Легким движением руки. Бля, твоя камера была протерта, что-то накапало на ней. Вот а такая у нас красивая Сыждая. ситуация. Да. Что там? Прямо. Примотовы. Бля. Стилля терчать. <свят> вылезти, <свят> хайска поехал. Ну, тряпкой. Ну, есть, конечно, чуть-чуть задиры дальше критично ну так еще сюда все-таки у нас поршень все-таки на той стороне. Вот и ниже, ниже. Да вот это... Да ниже. Да то не рабочая поверхность. Колец. Точно? Да, я думаю. Это все походит. Так, нагарно ну, поршняк был из-за того, что был закуксованный маслосъемный кольца все вот тут сразу двойные но он уже в сборе думаю по одиночке Падаль. Ну все. Загнул кольце. Подивись на это. Прям каналки для колец от нагара, чтобы кольца не приклинивали, не залягали. Можно кольцом, а так, таким образом чистить так, каналку и пошел там потихоньку ну або попытка растворителем очистить нагар Ну, вроде получается. Просветы есть. Ну, тут все не почищено. Нет, бы сразу одел кольца ты. Так. Вообще тут двойное кольцо, а есть одинарные, таких надо так типа сгинаешь. И в какую сторону типа хилиться, это так, это так, типа, чтобы подпружинивали одни другие. Ну тут они цельные, два штуки. Блять. Пересаживай теперь. Осталось только розвести. Ну то вже як будемо ставить. Кодик без без і хочок. Хоч пише. Шов, вкладеш обоє ставити? Да. Кладеш і протираємо все. Беремо нову. Писто, наверное, надо покорить. Новые вкладыши у нас с дырочкой. Да. А старые были без. Каждый. Ну, присланы два рядом. Ну, так. Ну, если поставить с дырочкой, то не лучше, ни хуже не будет. Ну, Ничего лучше. не поменяется. Вообще, желательно масло чуть-чуть капнуть. Ну, пока что вот, примеряем. Ну. Ставик влитой. И... И тут точно так же. Если тут шатун с дырочкой, че тут с дырочкой, так ставы ты вкладыш дырочкой. А так за отверстием. Замок до замка. Да, зам... замок до замка. он тут не перепутаешь, в принципе, если устанавливать. То уже колы закрывать вот так на все замок на все замок и вот так оп и зажимает и постепенно а так докручивать тогда усилия и потом полуоборота тут полоборота тут пол оборота тут тут типа постепенно одинаково с равномерным усилием ну Но по я... ньютонам скажем потом сколько зажимать. Сняли первый. Вот как было до, как стало после. Ну, это уже и так чуть-чуть очищены. Так было еще хуже. Ну тоже закусываем местами так само. будем чистить мажем цилиндры чтобы поршень лучше зашел разводим кольца на 120 градусов так повторяли поршня с помощью одеоправка Ой, господи, с помощью такой саморобной оправки. Бач, поршня все выглядит как новое. Люфта немає. Все четко. Все новенькое. Осталось поставить такой вкладыши. Ну, шейки, как он там называется. Закрепить и все. Так что такие. Так, затягиваем шатуны моментом 42. Ньютон метра за 4 килограмма получается. Затягиваем равномерно, один, другий. Это так щелкает. Все. проверяем, чтобы мотор крутился. Теперь затягиваем следующий раз моментом 52. Накручиваем ключ. Сейчас 49. Так, 49 и еще два оборота. Раз, нажимаем и все. Затягиваем еще раз. Все, затянули, проверяем еще раз, как крутится мотор. Бачим, крутится легенько. Все, на этом момент затяжки шатунов покончен.